Добрый день! Сегодня я вам представлю рецепт лекарства, которое в обязательном порядке должно быть в каждом доме. Это чесночный сироп от кашля. Проверенное средство по старинному рецепту. Данное лекарство не даст болезни ни единого шанса. Итак, ингредиенты. 5-7 головок чеснока, мед жидкий и 3 столовые ложки порошка корня алтея аптечного. Чеснок необходимо очистить. Перекрутить через мясорубку. Чесночную кашицу растереть с порошком алтея и поместить в емкость 0,5 литра и залить жидким медом. Поставить баночку в холодильник и дать настояться 24 часа, после чего процедить через марлю и принимать по 1 чайной ложке каждый час. Этот сироп помогает при бронхитах, трахеитах, фарингитах, ларингитах. Ведь чеснок обладает мощнейшими противомикробными и антибактериальными свойствами, а корень алтея – эффективное отхаркивающее средство. Лекарство на основе меда повышает тонус, укрепляет иммунитет и восстанавливает организм. Желаю вам крепкого здоровья и вашим родным. Все, друзья, если информация понравилась, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. До скорых встреч, до свидания.